счастливый день. Он волнительный, но очень важный, вас не зря называют теперь. Словом новым для вас первоклашки, самый первый в жизни звонок. Ничего, что вам чуточку страшно, вас учитель зовет на урок. Заходите, мои первоклашки, первоклашки, первоклашки. Все у вас здесь в первый раз, и для нас вот так однажды начинался первый класс. Первоклашки, первоклашки, улыбнитесь хоть чуть-чуть. Стали вы немножко старше, в добрый час и в добрый путь. Все у вас, пусть мечты все сбудутся ваши. Как же хочется всем нам сейчас хоть на миг тоже стать первоклашкой. Впереди у вас много дорог, и пусть каждый пойдет по своей, но не будет на ней одинок в окружении школьных друзей. Завершилась вчера в детском саде игра, все прошло и уже.
детство должно быть детством. Хороших вам друзей, прекрасных учителей и интереса в школе. По возможности положили все, что необходимо первокласснику, всегда понадобится. Девочки у нас розовые в этом год, поэтому я могу предложить вам проблемы. Нет, с родителями, кто хочет пойти на мамино рабочее место или папино, могут сходить посмотреть, ну хотя бы в общих чертах, близко к оборудованию.